Union City. This is an Orange Line train to Richmond. В этих новых вагонах метро есть 3 двери, и дисплей показывает, какая следующая станция метро. Также здесь есть сиденья вот эти желтые для беременных женщин, инвалидов, слепых. И дисплей показывает, какая станция следующей будет, и движение поезда. Я сейчас нахожусь на оранжевой линии. Следующей станцией будет Южный Хейвер.